Після психологічного дослідження родинних стосунків Івана Франка та його дружини, всесвіт кохання Айсидори Дункан і Сергія Єсиніна зовсім інша історія. Танцевать нужно думка. Браво, Есенин. Это есть Россия. Любовь, Сережа. Вот Бог. Я... Я душу за тебя отдам. Ты настоящая женщина. Ты умеешь прощать. С тобой я могу быть таким, как — Хочу. — Есенин гений. Да, Есенин гений. Гениальность прикрывает мое дерьмо, как цилиндр. Стихи пиши. Ага. Я стихи пиши. А ты по капелям будешь бегать, да? От стерва. Любишь меня? Или играешь со мной, как с в неразумно? А? <laughs> Люблю тебя, Сергей Александрович. Ангел. Черт. Когда ты вот так отпускаешь руки в мои волосы, я вижу себя мальцом. Ведь мамка отдавала. Отдала мне к деду с бабкой на воспитание. Нежности хотелось. Тепла. Хорошая ты, баба Изадора. Баба? Ты только одна любишь меня. Руки. Руки у матери были как у тебя, Изадора. Только и помню ее руки. Ласковые и нежные. приезжает к нам, посадит меня на колени и гребешком поломанным куча и мои расчесывает. Сильно мне этот гребень в душу запал. Сказка сама сложилась, будто парня с девушкой разлучили. Они любили друг друга больше жизни. Ей одну частицу гребня дали, а ему вторую, что в миру, когда встретились, узнали друг друга. У тебя... У тебя из Адора вторая часть того самого гребня. А Пугачева до моего изругали словами погаными облай. Лиричен, говорят, твой Пугачев. У товарищей писать научись. Да нечему мне у них учиться. У меня пусть учатся. Мне, как бы, повезло в том смысле, что... Я не тільки е, був е, задоволений тим матеріалом, який був написаний драматургом Тетяною Іващенко, але й е, поза ним тим спілкуванням, де, де я ще більше заглиблювався в той образ, е, образ видатного поета Сергія Єсєніна. І це спілкування воно, якби, дуже багато мені дало. І е, та філософія, яка сповідує Тетяна, воно, вона мені дуже близька. І вона мені як для творчого шляху дуже важлива, так і просто для особистого. Це дуже важливо. Актриса Київського театру на Подолі Лариса Трояновська зіграла в п'яти п'єсах Тетяни Іващенко. І з повним правом може вважати Тетяну своїм драматургом. А Тетяна впевнена, що ніхто не відчуває її твори так, як Лариса Трояновська. Один журналист задал мне по телефону вопрос: знакомы ли мне чувства обманутой жены? Я сказала, что она знакома не только мне, но и всем моим мужьям. Как всегда, все сегодняшние газеты пестрят заголовками: знаменитая, да, знаменитая танцовщица Асидора Дункан прилетела в Берлин. С молодым мужем, неизвестным, русским, а там Сергеем Есениным. Дорогой, ты так бурно реагируешь на всю эту чепуху. Да мне плевать на Европу, я не нуждаюсь в признании этих толстосумов. То есть -то только здесь, в этой протухшей Европе, я понял, кем бы я был без революции. Мы встряхнем отупевшую от морали Европу. Я решила сегодня вечером на представлении, я буду петь интернационал. О. Дорогой, ты так давно не обнимал свою задору. Вечером нежности я должен работать. Дорогая, ченома Мэри, наконец в Берлине поселились в моем любимом отеле Адлон. Можешь меня поздравить? Я вышла замуж. Теперь я Есенина Дункан. Я отрекаюсь от себя прежней.